Здравствуйте, церковь. Будьте благословенны. Вы знаете, только в этом году спасибо. Протяжение последних 15 лет первый человек, кто меня назвал сыном в этой стране, это Мама Таня, мы называем. Мама Таня. Кто знает, кто такой Мама Таня? Никто не знает, кто такой Мама Таня. Мама Таня – это мама Андрея Куксенко. Бог дал ей понимание. Бог дал ей это понимание. И она так говорила мне. Я принимаю вас, вы мой пастор и мой сын. Я принимаю вас как сына, потому что я знаю, что мой сын, я сею вас. Я принимаю вас, я буду поступать с вами как сыном. За 15 лет или за, может быть, 17 лет нету ни одного праздника, где мы не получили подарки, каждый член моей семьи. Она, короче, все делает для сына и для детей своих, то для меня, до сих пор. А я уже думал, что это уже слишком много, давай я не буду отвечать, не буду реагировать. А она все равно это делает. Вы знаете, что она мне сказала? Это еще 17 лет назад. Она говорила, потому что я вижу вас и принимаю вас как Божий генерал. И я знаю, что мой сын тоже будет генералом. У меня два сына, говорит. А у нее на самом деле один сын. У меня два сына. Пастор Сандей и Андрей, ваш младший. Мой младший сын. Она как младший говорит. Но пока это откровение не пришло ко мне, вы знаете, я думал, что это она просто добрая женщина, но эмоциональная и все. Я так думал все эти годы. Я думал, что это вежливость и культура. Но на самом деле, я сейчас начинаю понимать больше, что это духовные постулаты, это принципы Бога. Это Бог, Отец. Только такое отношение он имеет. Только это единственное отношение, которое он признает вообще. И он говорит, до того, как он придет, собрать урожай земли, должна быть восстановлена отцовско-сыновское отношение. И Иисуса послал, чтобы являть примером, как это должно быть вообще изначально. И он показал идеальный пример. Отец сына. И говорит, если у кого не будет восстановлено, он говорит, восстановите, чтобы я не поразил землю проклятием. У кого нету восстановленного отцовско-сыновского отношения, проклятие грозит. Это настолько сильно. Именно в связи с этим, я думал, я прокомментирую пару слов на это слово, которое сказал пастор Андрей. Потрясающая работа. Спасибо, пастор. Очень самую тяжелую тему ему выпало. Но он справился блестяще. Три главные пункта, которые он говорил, если я припомню мне, если вы помните тоже. Первый пункт. Если ты подлинный сын, ты не ищешь подвоха действиям отца. Ты не ищешь обвинения на отца. Даже когда ты не понимаешь. Ты ищешь, наоборот, оправдание, защиты и логику действиям отца. Допустим, его сын, который тот же самый пример, который он привел, что сын, он ему говорит, ты должен считать сколько минут? 20 минут? 35 минут, а он раньше считал 25 минут. Теперь 35 ты должен считать. Покажите мне, как он это поймет, как? Если на его уровне, это же он научится на своем уровне. Но попробуйте мне доказать, что как отец должен выйти из себя
какие гимнастику отец должен заниматься, чтобы он понял. Все равно не поймет. Он будет думать, что отец жестокий, отец строгий, отец не понимает, отец его не любит, отец жестко к нему поступает, отец, короче, ему хочется гулять, короче. Ему хочется бегать. Почему? Это я так в детстве. Я все детство так, Боже, прости, вращал, то есть возмущался на родителей. Почему я должен идти в лес собрать, дрова, когда другие в футбол играют? Они до сих пор еще в футбол играют на улице, до сих пор. Потому что я думал, что для меня они жестокие. То есть, если ты понимаешь действием, всем действием отца твоего, это значит, что он тебя не отец. Напишите это себе. Если ты понимаешь все действия твоего отца, особенно духовного отца, это значит, что он тебя не отец. Он тебя ровесник. Он тебя не отец, он тебя кто? Ровесник. Ровесник. Значит, вы в одном уровне. Вы на одном уровне находитесь. То есть вы одинаковые. Он такой же, как ты. Поэтому, когда отец что-то говорит, первая мысль, которая тебя должна прийти в голову, это то, что он что-то знает, чего я не знаю. Первое, что тебе должно прийти в голову. Он что-то знает, чего я не знаю. Он что-то понимает, чего я не понимаю. Вот это должен быть такой стандарт, который тебя сбережет и спасет от многих искушений, даже допустить мысли. От искушения даже мысли допускать. Он что-то знает, чего я не знал. Он отец. Он отец. Он мой отец. Он понимает чего-то, чего я не понимал. И это даст вам благодать. Смириться. Сокрушаться, смириться. А когда есть смирение, тогда вообще нет проблем. Там, где есть смирение, есть послушание. А там, где есть послушание, есть благословение. Значит, первое, то, что он сказал, первое объяснение, которое ты должен себе найти, это то, что он что-то знает, чего я не знаю. Он что-то понимает, чего я не понимаю. Поэтому я буду искать оправдание или объяснение и логику его действиям, которые мне не понятны. Допустим, один пастор, один из моих пасторов, мне говорит, самое главное для меня сейчас это построить, потому что я стал говорить о ретритах, приводить твоих людей на ретриты. Это я отец, я его пастор, я его поставил. Я говорю, давай, приводи твоих людей на ретриты. Нужно людям пройти ретрит. А он не говорит ничего своим людям на ретрит. Вообще. А лидерская школа. Вообще. Никто не проводит. Какой тогда он сын? Я говорю, почему ты это не делаешь? А потому что мне надо, чтобы церковь выросла. А на ретрита это больше общественное направление. Я говорю, слушай, ты сколько людей хочешь иметь в церковь? 1000 человек. Я говорю, сколько 1000 человек я уже построил? Сколько раз я уже собирал 1000 человек? Я даже не смотрю на отца. Не отец, даже если бы я не отец, я просто посторонний человек, кто пришел. Я уже сделал 10 раз, или 20 раз, или 100 раз, то, что ты пытаешься один раз сделать вообще в жизни. За всю твою жизнь ты пытаешься один раз сделать то, что я уже 10 раз сделал. Кто больше знает? Нет, это потому что когда я построю 1000 церковь, вот тогда я смогу, тогда будет авторитет. Это безособщение. Это признак безособщения. Потому что он не воспринимает себя как отец, как сын. Он не думает, что он достоин быть моим сыном или быть в обществе других людей, потому что у него нет 1000 людей. Он очень самоутверждаться. Когда у меня будет 1000 человек, вот тогда я буду в своих глазах. А он не понимает, что мне все равно, сколько у него человек. Мне все равно, у него будет 1 человек или 10 человек. Самое главное, чтобы он просто быть сыном, и все. Этим всем сказано. Мне все равно, сколько у него детей, людей будут. 10 человек, 1000 человек.
Просто мне нужно просто, чтобы он был человеком, который служит Богу и так далее. А он упрется на это. И себе гонит другое направление от направления, куда Отец его ведет. Даже если ты не понимаешь действия Отца, если ты умный сын, если ты разумный сын, ты берешь и делаешь. И даешь находить оправдание или объяснение то, чему тебе непонятно. Или даже если ты не мог найти объяснение, пойди к Отцу и спроси. Если ты спросил, он все равно не мог тебе объяснить. Замолчи и не допусти никаких мыслей, противоречащих в твоей голове. Потому что дьявол может тебя зацепить таким образом. Это первый тезис, о чем пастор Андрей говорил. И он очень хорошо это подтвердил и так далее. Второй тезис, который он говорил, кого Отец любит, того наказывает. Не будут такие моменты, не будет такое отношение у тебя с Отцом, что он никогда не сделает что-то, что тебе будет неприятно. Нет, будет куча вещей, которые он сделает, что тебе не будет приятно. И он рассказал свои примеры. Будет очень много вещей, которые Отец будет делать, которые тебе будет казаться неприятно тебе, оно будет выводить тебя. Но как победить это? Первое. Прими для себя решение никогда не обижаться на Отца. Даже в душе. Это то, что написано, что не злослов царя, даже в тайной комнате твоей, даже в тайной сердце твое, не злослов Отца. Тебе может быть неприятно, тебе может быть обидно, но не допусти никогда обиду или злость, или осуждение в твоем сердце. Я так рад за тех, которые здесь сидят сегодня, слушают это все. Потому что что-то Бог решил сберечь вас. От чего-то Бог решил вас сберечь. Что-то Бог решил сохранить вас, наверное. Почему Он дает вам все это, слушайте проповеди. Отец всегда будет тебя обижать. Это в твои глаза обижать. Но в его глаза воспитать называется. Отец, когда он воспитывает, когда родители воспитывают, дети будут думать, что он обижает их. Но на самом деле он воспитывает их. И мы знаем с вами известное местописание. Евреям, 12 глава, 5 стиха. Изобилие утешения, которое прилагается вам, как сынам, видите, это, оказывается, это утешение. Какое же это утешение, которое прилагается сыновьям? Какое это утешение, которое прилагается сыновьям? Как называется это утешение, которое прилагается сыновьям? Вы не поверите. 5 стих, Евреям 12 глава, 5 стих. Утешение, которое прилагается сыновьям, это: сын мой, не пренебрегай наказание Господне. Вот это утешение сыновьям. Наказание для сыновей – это утешение. Наказание для сыновей – это утешение. Тогда почему он утешается? Не болями, а он утешается тем, что Отец все еще во мне заинтересован. Он утешается тем, что Отец все еще заинтересован в мое будущее. Он утешается тем, что пока он меня исправляет, значит все, он еще верит в меня. Он утешается тем, что раз Отец меня еще исправляет, значит у меня еще не все потеряно. Вот утешение сыновьям. Я, допустим, не в обиду сказано, да? Я просто любой пример сейчас приведу. 2 человека, допустим. Просто 2 человека. Да. Вот, допустим, не, пастор, допустим, пускай он второй будет, вот он.
У меня в команде, ну ты можешь тоже быть третьим, давай, ты уже пришел. У меня в команде не только я, любой отец поступает, как Бог отец. Вы знаете, что Бог нелицеприятен. И Он всех любит одинаково. Кто согласен с этим? Я тоже всех моих детей люблю. Всех моих детей люблю. Всех моих детей люблю. Я не могу указать пальцем, на кого я больше люблю. Вот в сердце моем Бог свидетель. Я не знаю, кого я больше люблю. У меня не получается кого-то больше любить. Я всегда говорю, что Потапаева – это моя гордость, потому что я помню, кем она пришла, когда я спросил, какой у нее фамилия, как ее зовут, она говорит, у меня Наталья алкоголик. И чтобы она стала, кем она стала, это, конечно, моя гордость. Но любить, я не могу сказать, что я ее люблю больше, чем кого-либо из моих учеников или детей. Я всех люблю одинаково. Однако, слушайте сюда, я отношусь, допустим, здесь 3 моих детей, сыновей. Я отношусь к каждому по-разному. Люблю все одинаково, но отношусь к каждому по-разному. Кто из вас знает, что Бог так же самое поступает? Кто из вас знает, что Бог вас любит так же самое, как Он меня любит? Кто из вас это знает? Бог нас любит одинаково или нет? Но Он поступает с нами по-разному. Если не по-разному, почему это я здесь стою, а не вы стоите? Если не по-разному, почему это меня Он избрал стать пастором, это церковь, а вы приходите, а не вас? Если это не по-разному, почему это я здесь могу стоять и молиться, и небо открывается, и те вещи, за которые вы молились годами, не происходит. Я начинаю говорить, начинает происходить. Почему это так? Почему все болезни, за которые вы молились, ничего не получилось? Я начинаю молиться, оно уходит. Почему так? Потому что Бог, Он не может поступать с нами по-одинаковым. Он поступает ко всем нам по-разному. И вы знаете, от чего это зависит? Все это зависит только от одного. От того, насколько мы себя располагаем к Богу. От них зависит, как я буду к ним относиться. Я отношусь ко всем 3 по-разному. Но вы знаете, от чего это зависит? Не от меня. Вот от них зависит. Даже если я не хочу относиться по-разному. Пример. Сегодня я проснулся, и мне очень хотелось позвонить одному парню, пастору, один из наших пасторов. Я еще не успел, но я хочу ему позвонить. Потому что я его не вижу здесь на этой неделе. И мне хочется позвонить много кому, но у меня много детей. Поэтому именно сыновья ищут отца. Не отец ищет, он ему руку не хватит. Когда ребенок, prodigal son, блудный сын, когда блудный сын ушел из дома, что, почему отец не искал? Кто-то подумал, почему отец не искал его? Он же богатый, у него же есть ресурсы. Но почему он не искал его? Почему он не искал? Вы не задумались об этом? Он не искал, он не пошел его искать. Потому что это его выбор был. Это был выбор этого сына. Это его выбор. Но одно только может делать отец. Знаете, что он делал? Он сидел дома и все-таки ждал. Отец всегда готов, отец всегда любил, отец всегда любит, отец всегда принимает, отец всегда готов, отец всегда дома, отец всегда ждет. Даже если отец не искал, не значит, что отец забил. Даже если отец не искал, это не значит, что отец отверг. Если даже отец не искал, это не значит, что отец
не помнить. Это то, что не мог понять старший сын. Потому что тот старший сын же подумал, что отец должен уже забить. Старший сын подумал, что отец уже должен быть вообще не вспомнить о нем. Отец должен быть жестоким и закрытым от него. Но отец такие не бывает. Отец есть отец, он ждет. Но, допустим, это он блудный сын. Извини, это как пример, хорошо? Допустим, это он блудный сын. Он не приходит к отцу, он не ищет отца. Давайте к флагам туда иди. Да. Отвернулся от отца, вот там, стань там, да. Молодец. Он послушный, видите, уперся к флагу прямо там. Он ушел, развернулся от отца, повернулся спиной к отцу и не ищет отца. Вы знаете, что отец делает? Я, допустим, делаю. Забил, гуляй себе, нагуляйся, пирожки наешь, или как не пирожки он там ел. Крошками наешься. Когда тебе надоело, придешь домой. Он говорит, он возмущается там же. Ну, папа, он не такой, он меня наказал, вот я. Может быть, ты хочешь попробовать другого папа? Давай, я тебе дам возможность, давай попробуй. А я всегда так думал, каждый человек, который, если кто-нибудь ушел из посольства Божьего, я вам это говорю, я не могу гарантировать, потому что я не Господь Бог, да? Но я из того опыта, который я имею, объезда всего мира и встречи со всеми великими помазанниками мира, и всех знаю, кто есть кто. Я знаю, просто знаю, это факт. И умные люди, которые тоже кое-что знают в мире, тоже знают, что вы не найдете такого дома, такого отца, как посольство Божье. Никто не найдет. Никто Божий не найдет. Ты не найдешь. Ты даже не найдешь на 50%. Ты даже не то, что половину не найдешь. Это я могу вам заявить и говорить, потому что это ко мне относится. Потому что даже если бы я не был пастором Сандеем, и у меня был бы такой дом, мне достаточно быть здесь уборщиком, или лидером домашней группы, или просто охранником, кем угодно, только чтобы, потому что я уже насмотрелся. Я уже видел мир. Я-то знал, что он там гуляет, болтается там, пускай наболтается. Либо он там будет экспериментировать, пробовать, и только тогда осознает и дойдет до него, чего он потерял. И когда он это поймет, либо он будет терпеть боли, потому что боль будет. За каждое неправильное решение у нас в жизни преследует боль. Боль это подтверждение, подтверждение мы говорим, да? Какое другое слово? Боль это подтверждение или показатель, да, боль это показатель выхода из строя, или нашего, что мы вышли из порядка, мы вышли из строя, мы нарушили закон, мы нарушили принципы, мы вышли из власти, мы вышли из почета, мы вышли из строя, мы вышли из системы, мы зашли с рейса. Мы сошли с рейса. Боль это подтверждение, что что-то не так работает. Когда у тебя головная боль, это значит, что у тебя что-то вышло из строя. Когда что-то у тебя болит, это значит, что что-то так не функционирует. Ты вышел из строя. Что-то вышло из строя. Вот такой боль. И он будет мучиться болями. И у него два выхода. Либо он в этом состоянии сделает то же самое, как блудный сын сделал, вернется и придет к ожидающим объятиям отца. Вспомните это, у отца всегда ожидающие объятия. Yes. Вот это один сын. Как к нему отношусь? Никак к нему не отношусь. Он сделал свой выбор. Другой сын, это реально, это то, как сейчас происходит в посольстве Божьем. Я сейчас вам рассказываю. Потому что есть масса людей, которые говорят, что мы ваши дети, мы в посольстве Божьем, но они себя ведут вот так же самое.
Я на них смотрю и улыбаюсь, давай, накушайся, как там, рожками, давай, накушайся рожками, давай, наешься. Потому что не сразу блудный сын понял, что это рожки, он дойдет до рожки. Он не сразу понял. Раньше у него было много еще наследства. Он гулял в самых крутых ресторанах и казино. Он никогда не полагал, что он дойдет до рожки. А потом есть у меня другая категория детей, которые меня воспринимают как вам сказать, как Андрей сказал. Ну, я хожу в эту церковь, я люблю его проповеди, он мой пастор, он мой лидер, но он не мой отец. Я уважаю пастора Санни. Да, пастор Санни, да, он для меня авторитет, да. Пастор Санни, да. Ну, не больше того. То есть словами уст. Может быть, есть уважение, но нет почтения. Что такое уважение? Уважение – это когда мы в душе говорим, мы уважаем кого-то. Но если он тебе скажет «стоп», ты подумаешь, ну, давай, мне выгодно или ну выгодно. Это не почтение, это уважение. Почтение – это когда человек может прийти в твою жизнь. Это когда ты этому человеку ты готов жертвовать. Ты идешь на жертву себе самого. Ты жертвуешь своим комфортом, своим решением, своей волей, чтобы показать ему, выделить, дать ему понять, насколько он особенный в твоей жизни. Уважение – это когда мы просто в сердце уважаем человека. Почтение – это когда мы готовы идти на жертву, даже на то, что нам не выгодно, чтобы показать этому человеку, какое место он занимает в нашей жизни. Мы жертвуем себя. Мы делаем что-то, которое больно нам. Есть второй, который так говорит тоже. Здравствуй, пастор, я вас уважаю, вы мой авторитет. Знаете, как я к нему отношусь? Того вообще не трогаю, пускай гуляет, пускай кушает рожки, да? А это я трогаю, говорю, здравствуйте, привет. И он улыбается мне, я ему тоже улыбаюсь. Он улыбается мне, я тоже ему улыбаюсь обратно. Что ты посеешь, то и пожнешь. С Богом то же самое. Приблизьтесь ко мне, и я, Бог, приближусь к вам. Приблизьтесь ко мне, вы инициируете действие Бога к вам. Какое будет у Бога отношение к вам, зависит только от вас. Не от Бога. Ты приблизься ко мне, иди ко мне, и я иду тебе навстречу. Приблизьте ко мне, и я приближу к вам. Это не я сказал, Бог сказал. Ищите меня, когда можно найти. Нашли меня искать. О, я вижу, что он ищет меня. Это ты меня ищешь. Потрясающие вещи. Есть те, которые ходят по Царству Божие, они меня не ищут. Никогда. Никогда не звонят, никогда не пишут, никогда не приезжают, никогда не просят ничего. Они игнорируют. А ты, вы мой пастор, вы мой лидер. Я говорю, молодец. Ты улыбаешься, пастор, здравствуй. Конечно, здравствуй. Но кто ищет меня? О, это меня ищет. Кто приближается ко мне? Ты ко мне идешь? Ты что? Это не я сказал, Бог. Какое твое отношение к Отцу? Полное игнорирование. Но, давайте, остались два. Это одно уровне, да? Он может игнорировать или может приблизиться. Но есть еще одно уровне, которое может быть выше. Это то уровень, о котором здесь говорится в Евреям. Допустим, несмотря на то, что
Вот это вообще, с этим вообще я не разговариваю, да? С тем, который там далеко, который крошками кушает, или как-то, рожками кушает. С ним вообще я не разговариваю. А это, я его люблю, у меня хорошие отношения, теплые. Это второй уровень отношений, который у меня есть на сегодняшний день к своим людям. И который у Бога есть к нам. Но есть третий. Третий, это тот, который он, допустим. Он всегда приходит, допустим. Чтобы я воспринимал это, то, что я сейчас говорю, для меня это большая жертва для меня, чтобы это воспринимать. Но я начинаю сейчас понимать, что это так надо. И я не говорил об этом никогда раньше. Потому что я боялся реакции людей, чтобы люди не подумали, что он просит, чтобы его божествовали. Уже так думают. Но есть третий сын, который так же, как к Богу. Так же, как к Богу. Который пишет, звонит. Не так, чтобы надоедать, да? Но звонит, пишет. Приносит, как он сказал, какие-то пожертвования. Зачем? Он не должен. Зачем? Я и так тебя люблю. Но это не ради любви. Это не то для того, чтобы полюбить. Это ради отношений. Помните, Бог любит все своих детей, но относится ко всем по-разному. Отношения разные с ними всеми. Не ради любви, но ради отношений. Отношения надо строить. Но отец что он делает? Почему не отец строит отношения? Он сидит дома и ждет события. Это легко свалить всем на него. Вам тысячи, легко, чтобы свалить на него, пускай он ищет. Нет. Вот почему отец на небе сидит и все. Хочешь меня найти, найдешь. Но есть разница найти отца, быть с отцом в хороших отношениях и быть тестом отношений с отцом. Быть любимцем, хотя у меня нет любимцев таких слов, но быть благоговение отца. Допустим, если он не только звонит и пишет и приходит, если я только хакну, а он уже услышал и сделал. Допустим, если я сказал, мне нужно, мне что-то хочется пить воду. Этот сказал, пастор, слушай, что-то мне тоже хочется пить. А этот сказал, пастор, вы хотите, хотите пить, да? А где вода? Где вода? Где мне брать воду? А если бы этот сказал, пастор, какой из них ближе ко мне? Не слышу. Хорошо. Другой пример. Я вообще-то никогда, я жил в Беларуси 7 лет, я никогда не знал, что там есть, оказывается, продукты там в Беларуси лучше, чем в Украине. Я узнал об этом благодаря одному сыну. Что он стал делать? Я сначала убегал от него и думал, что он делает? Каждый месяц приезжает ко мне домой на уединение, он уединяется, там молится. И обязательно покупает мне, это он мне постоянно говорит, пастор Бозе, когда я стал убегать, он сказал, пастор Бозе подружился. И объясняю пастор Бозе, вот эта колбаса белорусская. Я говорю, зачем мне колбаса? А я вообще колбаса не ем вообще-то, но он приносит. Вот эта колбаса белорусская. Короче, из-за него я стал есть колбаса. Вот эта колбаса белорусская. А вот это сыр белорусский тоже. А вот есть такой, кефир. Короче, он как... Может быть, одну бутылку или 2 бутылки. Он постоянно вот так вот. И я потом, однажды он пришел вот так с женой и привез эти колбаса. Я думаю, надо его обрадовать когда. Я говорю, хорошо, садись, давай мы будем кушать вместе с нами. И он стал сидеть со мной и с женой за столом. Он стал сидеть, потому что он уже каждый месяц, каждый раз, то ли колбаса, то ли еще что-то, то ли, еще что-то, то ли телефон мне носит, то ли еще что-то. Зачем мне это все? То есть он стал сидеть. Он не просто, который нашел меня, который я обнимаю, который это человек, который уже сидит не только со мной за столом, с моей женой, моими биологическими детьми дома,
Потому что мне некуда деваться уже. Он построил это отношение сам. Вот типа такого, я просто примером привожу. Но вы не представляете себе, как работает вот тот принцип, который в евреям. Кого отец любит, я их всех люблю, да? Но из-за того, что это ближе ко мне, он же со мной больше крутится. Вы не поверите себе, что. Когда мне надо делать замешание, и строго говорит. Вы думаете, что я того ищу, начинаю искать ему, чтобы делать ему замешание? Я вообще не помню, что он существует. А вот этот, я делал замешание, но аккуратно. Вдруг обидится. Потому что я не уверен, что он знает сердце отца до конца. Я не уверен, что он правильно все поймет. Я не уверен, что первый пункт, который мы говорили, что он найдет объяснение действиям отца, даже когда ему непонятно. Сын, настоящий сын, находит объяснение действиям отца. Не осуждение действиям отца, не подвох действия отца, не критиковать действия отца, не унижать и позорить действия отца, а он находит объяснение, даже если ему непонятно. Поэтому я знаю, что я могу его сейчас брать и бить. Или по рукам, да. И я буду спокоен, что он все правильно поймет. Потому что я знаю, что он настолько уже возле меня, что он найдет объяснение, он найдет оправдание, он найдет аргументы, почему отец понимает то, чего он еще не понял. Почему отец поступает так, а не иначе. Даже если он не понял, он не допускает даже месяц осудить отца или власть. Теперь, почему это названо утешение? Если я ему могу сказать все, что то, что ему нужно, свободно, наказать это самое. Почему наказание отца есть утешение? Как я уже сказал, он знает, что отец мне доверяет. Такой на уровне наказания. Когда, допустим, я на сцене проповедую, и люди сидят, я делаю замечание поименно только людям, кому я доверяю. А иногда, когда они не есть сыновья, они отбежаются и говорят, он меня позорил. А я думал, что он сын. И я ему делал замечание публично, или его ругаю, потому что я у себя думаю, что он поймет правильно, у него нет проблем. А потом он начинает рассказывать, как это он мог. И сразу я начинаю выяснять, что, значит, я ошибся. Значит, он не отец. Не сын. Но почему это есть утешение для него? Потому что если он сын, он только думает с плоскостью, что это утешение. Потому что отец меня доверяет. Потому что отец знает, что у меня не будет неправильные чувства какие-то. Отец знает, что я покрою, даже если что-то не так. Отец знает, что он может быть нагим передо мной. И я его наготу не буду использовать против него. А я буду покрывать. Я не хам. Отец знает, что я не хам. Отец знает, что я дитё, я сын. Отец не комплексируется передо мной. Для него это должно быть утешение. Братья и сестры, если ваш духовный отец, на самом деле, или мама, или кто, вас исправляет и говорит это жестко, это вам утешение, это такой вам комплимент. Это такой вам комплимент. Это такой вам комплимент страшное дело. Если бы вы знали. И потом пишется там какое там благословение. Пишется.
Там же евреям 12 глава 5 стих. Изобилие утешения. А есть некоторые, которые забивают, что это утешение. Изобилие утешения, которое прилагается вам как сынам. Сын мой, не пренебрегай наказание Господа. Не то, что принимай с обидой. Даже пренебрегать нельзя. Это значит, серьезно надо к этому относиться. Наказанием именно серьезно относиться. Всякое наказание должно тебя подтолкнуть на исследование себя. И на исследование благих мотивов отца. Вот почему мы говорим, не пренебрегать. И не унывай. Не унывай обозначает, никогда в жизни не жалуйся. Никогда в жизни не жалуйся на отца. Тем более кому-то. Даже в сердце у себя. Один мой пастор, тоже из Киева, здесь говорит мне, что он звонил своему пастору, другому, который называет его отец. Это живая история. И он мне звонит, пастор, что мне делать? Я говорю, что произошло? Я звоню моему, я сейчас не назову фамилию. Я звоню ему, а он сидит в машине со своей женой. И я ему говорю, а он на громко поставил, и чтобы жена слышала. И я ему говорю о том, что, слушай, надо ехать в Киев, надо сделать что-то. Он говорит, да, пастор, все, вы можете, я сейчас бросаю все. А он не выключил, он забыл выключить мобильный телефон. А когда он говорит, все, пока, до свидания, пастор, пока, с Богом. И он думал, что тот уже положил телефон. Он думал, что... И стал говорить, посмотри на него, бездушный какой-то. Он обо мне даже не думает. Он тут звонит, говорит, чтобы я сорвался. Он меня отрывает от того и от того. Что за это самое? Я не знаю, я его ненавижу, я не знаю, что я с ним делаю. И тот слышит, и вместе с ним все, которые сидели в автобусе. Почему? Потому что мы с вами иногда лицемеры. Вот почему написано, что не допускай даже вместе, в тайной комнате твоей, даже в тайной сердце твоей, даже вместе не допускай против царя. Потому что это возвращается, это вернется. Потому что у стены есть уши, написано. А уши это небесное, это Бог. Это уши. И он мне сказал, его отец мне звонит теперь. И говорит, пастор, что мне делать с ним? Я говорю, Монши. Он играет с тобой, играй с ним дальше. Делай вид, что ты ничего не знаешь. Но ты бери это, помни, как Мария, хранит сердце своем. И когда будет что-то драгоценное, ты будешь знать, что им и ему это драгоценность нельзя доверять. Вот почему лицемерие страшное дело. Даже не допускай уныние, или расстройство, или ропот. Какой бы ни был ропот, никогда не допускай. Даже в сердце, не то, что с женой обсуждать. А потому что он-то думал, что он только с женой разговаривал. Оказывается, его пастор слышал. Не допускай даже разговор. Если ты действительно сын, если кто-то начинает говорить негативно о твоем отце или о твоем, родителях, ты просто выгони твоего присутствия. То есть заткни им рот сразу же. Чтобы я такое не слышал, а то я с тобой вообще перестал разговаривать. А он неправильно делал, это я не обсуждал, я просто рассуждаю. Рассуждаю и обсуждение, они очень близко тесно связаны. Ибо Господь, кого любит, того наказывает. Видите, почему только этого я могу наказать? Только этого я могу наказать. Кого любит, того наказывает. Дальше говорит, бьет же всякого сына, кого воспринимает. Бьет даже. Не то, что только наказывает. Он еще и бьет. Потому что он уверен, что он сын. Он сразу правильно поймет. Он найдет оправдание. Он найдет понимание. Если вы терпите наказание, то Бог поступает с вами как сыновьями. Тот, кто терпит наказание,
кто прощает, покрывает наказание, тому я и отношусь как к сыну. Тот, кто не терпит наказание, это одна из девушек, которая со мной работает. Постоянно, когда-то раньше, когда я ее наказывал, исправлял, даже не наказывал еще, не бил, просто исправлял. Она постоянно плачет. Вы меня не любите. А потом она однажды заметила, как я отношусь к другой девушке, которая постоянно мне говорит: пастор, что я не так делаю? Исправьте меня, накажите меня, что не так? А я даже эту девушку не хорошо знаю. Она говорит: просто скажите меня, исправьте меня. И она вообще в другом городе живет. Она сделала пару шагов почтения ко мне. И нормально воспринимает и ругание, и поощрение. Я ее беру, с ней, уделяю ей время. Я совсем по-другому. А та, которая плакала, начала говорить: я заметил, что вы по-другому относитесь к этой девушке. Я говорю: да, потому что я в ней уверен. Когда я ее наказывал, она не начинает сопли пускать и говорит, что ты жестокий папа. А что говорит это? Ты жестокий папа, ты меня не любишь, ты меня уезжаешь вверх, ты жестокий, вот, я тебя ненавижу, но я тебе никогда не скажу. Я говорю: это то, что я слышу. Твоя реакция больше говорит, чем твои слов. Слава Богу, дошло до нее, она потом изменилась тоже. То есть реакция. Вот почему Бог будет доверять ему больше. Как он реагирует на наказание. Это единственный показатель. Это единственный показатель. Как ваша близость к Богу. Как вы будете реагировать на его наказание. Вот это то, что определит, насколько близко вы будете к нему. Реакция. Реакция имеет значение. Как ты реагируешь на замечание и на то, что ты не понимаешь действия отца? Реакция твоя какая? Слушайте, не важно, что и как с нами поступает. Потому что его поступок ко мне показывает его характер. И моя реакция на его поступок показывает мою суть и мой характер. Вы не уловили? Пускай он делает что угодно, пускай он бьет меня, пускай он проклинает меня. Как я реагирую, показывает, кто я есть. Но он же плохо поступил. Но я буду благородно поступить, потому что я благородный. Он плохой, поэтому плохо делает. Но я благородный, поэтому я благородно реагирую. Не уловили? Реакция. Реакция, все. Нет, я могу реагировать так, а потом я все равно покаюсь. Но ты уже среагировал. Ты уже среагировал. Попробуй собрать слова, которые ты уже высказал. Попробуй из воздуха их собрать вместе в кучу, чтобы потом выбросить их. Ты уже среагировал. Слова уже вышли из твоих уст. Реакция. Реакция. Как ты реагируешь на наказание? Как ты реагируешь на исправление? Как ты реагируешь на непонимание? Как ты реагируешь на ошибки других людей? Как ты реагируешь на ошибки твоего лидера? Как ты реагируешь на несовершенство твоего отца? Реакция. Но если же, 7 стих, если вы терпите наказание, то Бог поступает с вами как сыновьями. Вот критерий. На вам критерий. Реакция ваша на его исправление и наказание определяет, как он к вам относится. Как сыну или как байструку. Реакция. Если же остаетесь без наказания, то я вас вот как тот, который остался без наказания, который всем общий, то вы незаконные дети, а не сыны. Притом, если мы, будучи наказуемы или наказываемы,
платскими родителями, боялись их, то не гораздо ли более должны покориться Отцу Духов, чтобы жить, покоряться, чтобы жить. Всякое наказание, когда вы слушаете и покараетесь, оно дает вам жизнь. Скажите жизнь. Скажите жизнь. Скажите жизнь. Наказание и исправление Отца дает что? Дает что? Не слышу. Не слышу. Наказание и исправление Отца дает что? Но не всем. Только тем, которые принимают их. Это наказание. Только тем, которые собираются. Те наказывали нас по своему произволу для немногих дней. А этот Отец, Бог, для пользы, чтобы нам иметь участие в святости Его. Наказание Его приближает нас к Нему. Он делает нас стать такой, как Он. Наказание Отца придает нам святость Отца. Святость Отца. Характер Отца. Наказание Отца дает нам святость Отца. Характер Отца. Качество Отца. Всякое наказание в настоящее время кажется не радостно, а печалью. Но после наученным через него доставляет мирный плод праведности. Праведность приходит. Праведность приходит. Праведность приходит через наказание. Характер Бога приходит. Формируется в нас качество Бога. Его характер, его праведности, его святость. И третий, который пастор Андрей говорил. Первый, о чем он говорил, не забудьте еще раз. А сын находит объяснение действиям Отца. Второй, сын понимает наказание. Он принимает наказание Отца. И третий, это второй. Третий, сын идет на ущерб себе. Идет на страдания, на боли, на неприятности, да? На жертву ради Отца. То есть он принимает позор Отца на себе, если надо будет. Иисус, допустим, что он сделал? Он пошел на крест, на страдание, на жертву, чтобы послушаться Отцу. Ради Отца. Он был во славе, он стал рабом здесь на земле. Ради чего? Чтобы послушаться Отцу. Сын идет на жертву, на позор, на смирение, на унижение. Таксист набрасывается на пастора Сандей, начинает говорить гадости. Они могли бы промолчать. Они могли бы промолчать, как многие из нас промалчивают часто. Чтобы, как бы проехаться, то есть скачать. Съехать с этого дела. Короче, я его не знал, это я просто случайно. Это я гость, я просто меня привезли, это меня пригласили. Я вообще его не знал, я в другую церковь хожу. Это я просто верующий, какая разница? Но ты же к нему ходишь? Нет, я протестант просто и все. Сын тождествляется не только славой Отца, но даже не гордил Отца, не бесчестие, если надо будет. Когда поймали апостолов, их били и наказывали на улице Иерусалима и выпустили. И когда они вышли, что они сказали? Они сказали: слава тебе, Господи! Они стали прославлять и радоваться на улице. Вы что, только что вас посадили в тюрьму, только что вас избили там. Для нас это честь. Страдать за имя Его. Для нас это честь. Нести несчастье за имя Отца. Вот качественные люди. Неудивительно, почему чудеса и знамения творили через них. Неудивительно, почему слава Отца была так щедра высвобождена на них. Неудивительно. Неудивительно. На какой позор, на какое страдание, на какое лишение, на какой боли ты готов идти
чтобы защищать честь Твоего Отца.